переход на онлайн обучение был вообще впервые в нашей истории. До этого вообще Монтессори образование не рассматривали никогда, что можно работать в режиме онлайн. Всегда скептически относилась к дистанционному обучению в плане арта, живописи, рисунка, особенно для детей. И для меня это было, конечно, и неожиданно, и передо мной много задач такие сложные стояли и интересные. Ну, было понятно, что будет трудно, поскольку у нас ведь проектная, да, работа, проектная форма обучения с погружением и так далее. Было очень страшно, потому что было непонятно, как это делать, было непонятно технически, было непонятно с расписанием. Сначала я думала, что это будет совсем даже невозможно с такими маленькими детьми, потому что мы всегда тут двигаемся, там, играем, прыгаем, встаем, поворачиваемся. Я думаю, как мы вообще это будем? Они не выдержат, они не будут смотреть в экран. Вот отобрали наши материалы, да, и нашу среду и так далее. Вот ты остаешься, получается, с определенными своими знаниями, с пониманием этого возраста, но без всей этой подготовленной среды. И тебе нужно самому начинать, как будто бы ты изобретаешь что-то заново. Как передать работу с материалом посредством онлайн, потому что в большинстве своем система Монтессори основана на том, что дети практически работают с материалом через сенсорное восприятие, даже математические, алгебраические даже термины и законы они могут понять, прочувствовать через материал. А тут я понимаю, что, конечно, всю эту информацию я могу даже хорошо и красочно передать через экран, но что действительно будет ими, ну, что осядет и что они поймут через тело, как вот это вот меня очень сильно тревожило. Первая мысль — катастрофа. У нас в классе ведь так построено, что весь класс, он тоже как учитель. То есть ребенок выбирает из того, что он уже знает, он берет материалы, он двигается. И как бы учитель, он не фронтальным образом находится с ребенком, и он как-то отходит. Чем больше учитель может растворить себя в пространстве, как бы, да, тем легче и лучше будет для ребенка. А тут, получается, учитель должен фронтально учить. Вот если это будет на уровне этих парящих абстракций, иногда такие знания, которые не сидят на хорошей основе сенсорной, их тогда приходится даже переучивать. Я решила прежде всего поставить акцент в обучении на закрепление уже имеющихся навыков, и дистанционное обучение оказалось для этого прекрасным. Сначала мы начали на YouTube загружать видео, мы рисовали пошагово, с Надей тоже вместе монтировали это видео, выгружали на YouTube. Поняли, что это никто не смотрит, и ничего не получается. Значит, потом стали делать занятия онлайн, но не онлайн рисовать, потому что видео иногда тормозит, а делать там 40-60 фоток на рисунок, ну, просто их показывать с комментариями, и тогда прям пошло очень много. Легкость была в том, что когда это все началось, для самих это было немножко интересно, непонятно, а что это такое. Конечно, из-за того, что они знали педагогов в лицо, взрослых, с которыми они общались, это был плюс, потому что это помогало удерживать внимание в том числе. В какой-то момент я отключила вот все дополнительные возможности работать детям на экране, рисовать, баловаться. И я удивилась, насколько мы стали глубоко погружаться, некоторые из них, в предмет, может быть, даже совершенно случайно, сами того не сознавая, им хотелось как-то тоже привлечь внимание, они при этом стали задавать вопросы по теме. Вот искусство задавать вопросы, это стало эквивалентом этой активности детей. То есть, когда я не начинал никогда урок с новой темы, мы вспоминали то, что мы проходили до этого, и вот через вопросы они становились прямо активными. Я максимально, конечно, пыталась уйти вот от этого принципа ведения «я лектор», вот отсюда до сюда, 35 минут, я говорю, вы слушаете, ну как часто и в обыкновенных сейчас школах, а потом вы делаете домашнее задание. Нет, мы постоянно максимально общались. У нас есть ассистент, который помогает, или когда учитель не дает уроки, он им помогает, да, преодолевать тут. А получается, тут родители были нашими ассистентами, и мы вплотную с ними работали на протяжении этих 3,5 месяцев.
И то, что многие очень родители действительно взяли роль и действительно сидели с детьми и работали с ними, и воспользовались нашими материалами, которые мы послали. Одна мама мне говорит, что я при собственном занятии тоже пыталась что-то учить, чтобы я тихонечко, я повторяла за вами, чтобы вам не мешать. У некоторых было прямо первое знакомство с собственными детьми и особенностями в учебе. Родители не всегда даже верят, и у них закрадывается какое-то сомнение, все ли ребенок сделал сам. Может быть, это учитель. Вот. И тут, конечно, эти вопросы не возникали, и работа 100% была ребенком выполнена. Были такие беседы благодарности тоже, что сейчас мы знаем, кто наш ребенок, там, и у них отношения выстроились прямо совершенно по-другому. И вот такие обратные связи, они были, очень нас поддерживали и дали силы тоже продолжать дальше. Ты прям сидишь, у тебя прям поток через тебя идет, это благодарность родительская. Это была потрясающая просто поддержка, что родители делали. Это я не могла бы такое даже думать, что такое возможно. Во-первых, он развенчал мифы многих родителей о семейном образовании, да, вот это хомскулинг. Вот очень многим казалось, что они могут уйти в любой момент, уехать там в Индию, я не знаю. И вдруг все поняли, что это не так. Они, может быть, знали, там, читали тоже какие-то статьи, родители просвещенный народ, но вдруг на деле это все не так. Дома выстроить и быть учителем своего ребенка – это вообще непросто. А как ребенок может учиться таким образом, чтобы он был в интересе, да, мотивирован и в то же время получал навыки, которые родители считают, что у ребенка должны быть? У нас было очень много с родителями конференции 1 на 1 про именно его ребенка, что лучше делать в каких случаях, если ребенок, у него, например, нет мотивации, а взрослый начинает давить. Ты должен это делать до следующего занятия. Мы проговаривали, как можно заинтересоваться вместе, вместо того, чтобы давить. Да, вместо того, чтобы повышать свои какие-то там ожидания, и там ты должен... Или как можно помогать, но не делать за ребенка. Мне вообще очень понравилось. Вот. Да. Конечно, последние недели я уже выживала, потому что я устала видеть детей в экране. Но, в принципе, мне кажется, что получилось очень здорово. То есть многие справились с этим, да, они провели эксперимент, нашли, подготовили. Когда создавали школу, да, изначально опирались на опыт международных школ, поэтому, конечно, сразу же и обращались в сообщество Lead Montessori, где они тоже очень быстро стали выкладывать интересные видео и приглашать на конференции с ведущими руководителями школ и рассказывать, как они справляются с дистанционным обучением, потому что есть школы, где очень много детей, и, соответственно, у них было интересно перенимать опыт. Что касается других Монтессори школ в Москве, то в основном очень многие обращались к нам и спрашивали, как вы это делаете, а что работает, а можно ли посмотреть расписание, на какой платформе вы работаете и так далее. И это было здорово, потому что так быстро, мне кажется, что так быстро на дистанционное обучение, как мы, никто не перешел. Все равно не хватало какого-то очного контакта с детьми. Но, может быть, это в силу того, что у меня больше творческая профессия, все-таки мы много делаем руками, делаем вместе. Насколько ценно именно живое общение. Я тоже думала во время занятий, что такое, я же могу позвонить, да, там, своему другу, да, и мы также можем сесть и на все темы пообщаться, вот. Но, вероятно, общаясь вживую, ты получаешь какой-то другой импульс, не знаю, там, энергия. Я против онлайн-образования, я за индивидуальный подход к каждому ребенку, их видеть, наблюдать их вместе, смотреть на это развитие жизни, как она течет, меняется. Школа должна быть такой. Мне кажется, что школа, да, любая компания, когда она существует без таких кризисных перемен, она не может оценить свою силу и мощь. Мне кажется, что только в сложных ситуациях можно прощупать какие-то слабые или сильные стороны организации. Большой опыт. По мне, так позитивный опыт. Вообще это время, я чувствую, что оно обогатило нас как учителей.